свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Свинка в серединке. Джордж играет в мячик в саду. Пеппа тоже хочет поиграть. Джордж, ты играешь неправильно. Вот как нужно ловить мяч. А не так. Это ты так делал. Какая же Пеппа бывает вредной. Джордж, вернись, поросенок. Иногда Пеппа уж слишком сильно дразнит Джорджа. Пеппа, ты дразнила Джорджа? Да нет, мама, я учила его ловить. Правда? Я знаю игру, которая ему поможет. Называется «Свинка в серединке». Пеппа, возьми мяч и встань там. А ты, Джордж, стой здесь. Так, вы будете кидать мяч друг другу, а я попробую поймать его. Я свинка в серединке. Наша мама свинка в серединке. Лови, Джордж. Ой, не поймала. Джордж поймал мячик. Ура! Молодец, Джордж. А теперь брось мяч Пеппе. Оп, еще разок. О, и еще раз. Джордж не может бросить мяч так высоко. Давай, Джордж, бросай мяч мне. Вот глупый. Я тоже так могу. Пеппа хотела передразнить Джорджа, но она слишком большая. Мяч у меня. Пеппа, теперь ты в серединке. Джордж, лови. Ура! Поймала. Джордж, ты в серединке. Джордж, лови. Лови мяч, Джордж. Лови, Джордж. Джордж, лови. На, возьми, Джордж. Ну вот, Пеппа, ты не должна дразнить Джорджа. Прости, Джордж. Что у вас за шум? Папа, Джордж слишком мал для свинки в серединке. О, уверен, он уже большой. Нет, не большой, пап. Смотри. Лови, Джордж. Ура! Так нечестно! Нет, честно. Я просто немного помог Джорджу. Мама, ты можешь мне помочь? Конечно, могу, Пеппа. Кидай, Джордж! Лови, Джордж! Пеппа любит ловить мячик. Джордж любит ловить мячик. Все любят ловить мячик. Пеппа!